Никому не под силу знать абсолютно все на свете, но обладать широким кругозором вполне возможно. Такие люди являются прекрасными собеседниками. А насколько широк ваш кругозор? Попробуйте пройти этот тест и получите удовольствие от своих знаний или новой информации. Какое растение может хранить в своем стволе много воды? Кактус, баобаб, секвойя. Баобабы растут в засушливом климате Африки, поэтому воду он запасает внутри своего ствола в короткий период дождей, а потом ее расходует. Пористая древесина дерева, подобно губке, впитывает в себя живительную влагу. Баобаб способен накапливать и хранить до 120 тысяч литров воды. Какой советский писатель является автором рассказа «Матрёнин двор»? Михаил Булгаков, Александр Солженицын, Иосиф Бродский. «Матрёнин двор» – второй из опубликованных в журнале «Новый мир» рассказов Александра Солженицына. Авторское название «Не стоит село без праведника» было изменено по требованию редакции во избежание цензурных препятствий. По этой же причине время действия в рассказе изменено автором с 1953 на 1956 год. Что означает имя египетской царицы Нефертити? Счастливая женщина. Красавица пришла. Красивая женщина. Значение имени Нефертити – красавица пришла. Нефертити правила более 3300 лет назад, но и сейчас она считается одной из самых красивых женщин всех времен и народов. Всем известный бюст египетской правительницы Нефертити впервые представил миру в 1912 году немецкий археолог Людвиг Борхард. В какой стране изобрели фейерверк? Китай, Италия, Япония. Фейерверки были изобретены в Китае в XII веке нашей эры. В Европе фейерверк впервые появился в Италии. В России мастера фейерверков появились в 1545 году при Стрелецком полку, а первый масштабный фейерверк на территории страны получили возможность увидеть в 1674 году жители Устюга. Какую рыбу принято считать символом Байкала? Окунь, треска, омуль. Байкальский омуль давно стал символом озера Байкал и универсальным сувениром, который принято привозить в копченом виде из путешествия по жемчужине Сибири. Повсеместный отлов негативно сказался на популяции легендарной байкальской рыбы. Что означает термин «сверхновая звезда»? Увеличение яркости звезды, объединение звезд, образование новой звезды. Сверхновая звезда – явление, в ходе которого звезда резко увеличивает свою светимость в 10 100 миллионов раз с последующим сравнительно медленным затуханием вспышки. Является результатом катаклизмического процесса, возникающего в конце эволюции некоторых звезд и сопровождающегося выделением огромного количества энергии. Название этого салата на родине звучит как харьятики салата. Откуда он родом? Греция, Египет, Италия. В
Греции греческий салат называется харьятики салата и в переводе деревенский салат. Это яркий, красочный и вкусный салат, который может достойно заменить собой основное блюдо, поскольку в нем содержатся белки, углеводы и жиры. Правда ли, что на коротких пальцах ногти растут медленнее? Правда. Ложь. На коротких пальцах ногти растут медленнее, чем на длинных. Также скорость роста ногтей различается на левой и правой руках. У правшей скорость роста ногтя будет выше на правой руке, у левшей наоборот. Ногти растут быстрее на указательном, среднем и безымянном пальце. В честь какой страны названо два химических элемента? Великобритания, Франция, Германия. В честь Франции названо два элемента. Франций, открытый в 1939 году ученицей Марии Кюри Маргаритой Перей, и Галлий, открытый в 1875 году Полем Лекоком де Бобадраном и получивший имя по старому названию страны – Галлия. Кто такой амбидекстр? Очень брезгливый и нервный человек. Человек, который умеет писать обеими руками. Мужчина во фраке, который объявляет названия номеров во время представления. Амбидекстрия – это врожденное или приобретенное равное развитие функций обеих рук без выделения доминирующей руки. Амбидекстр – это человек, который умеет использовать обе руки с одинаковой скоростью и эффективностью. Кто-то воспринимает таких людей как уникальных личностей, но на самом деле этому навыку может научиться практически каждый, если приложит для этого достаточно усилий. Где находится разлом Сан-Андреас? Калифорния, Гренландия, Австралия. Разлом Сан-Андреас – трансформный разлом между Тихоокеанской и Североамериканской плитами длиной 1276 километров, проходящий вдоль побережья по территории штата Калифорния, большей частью по суше. С разломом связаны землетрясения, достигающие магнитуды 9 и вызывающие поверхностные смещения до 7 метров. Наиболее известными являются землетрясения в Сан-Франциско и землетрясение Лома-Приота. Что такое шевиот? Мексиканское блюдо. Итальянское название сотейника. Шерстяная ткань. Шевиот – плотная, тонкая, ворсистая ткань, производимая из шерстяной или смешанной пряжи, получаемой комвольным способом. Ткань вырабатывается соржевым переплетением. Традиционный шевиот изготавливается из шерсти шевиотских овец или других мериносоподобных овец. Как называлась первая музыкальная группа, которую Виктор Цой создал вместе с одноклассниками в 1978 году? Белая горячка. Пьеро. Палата номер 6. Свою первую музыкальную группу, «Палата номер 6», Виктор Цой организовал в 1976 году во время учебы в художественной школе. В 1980 году коллектив записал альбом «Слонолуние», единственную запись, дошедшую до наших дней и впоследствии изданную.